на конкурс «Дети читают стихи». Колесникова София, 5 лет. Город Старый Оскол, детская школа искусств номер 2. Светлана Сирена. Солнышко в лукошке. Солнце глянуло в окошко, поиграть-то с ним немножко. Я окошко открываю, солнышко к себе впускаю. Лучик радостно сверкал, словно этого и ждал. Проскользил мне по ладошке и уселся на лукошке. Внутри зеркальца лежало, солнышко в нос отражало. Миг запрыгали лучи, как залетные грачи. Полетели, полетали и за точку ускакали. Стулья солнышко опять, чтобы